процессуальные мероприятия все закончены. закончены. вчера, мы там были на месте, присутствовали. Все находится по результатам, будут приняты решения. То есть в процессуальном поле все вопросы решаются. Личный состав, принято решение о перемещении личного состава. Передовая группа уже выехала. С личным составом работают психологи, работают наши представители, наши представители. И те задачи, которые поставил министр внутренних дел, распоряжения будут выполнены в полном объеме. То есть сейчас они проходят проверку прямо там на месте? Нет, стоит? сейчас не проверку, сейчас мы решаем все организационные вопросы по реализации и выполнению приказа министра внутренних дел. Вы имеете в а виду о расформировании по переформатированию для того, чтобы нам определить, как, где, в каком подразделении, каким образом э, дальнейшее прохождение службы. Все эти вопросы как раз э, сейчас на данный момент решаются. Я опять же еще раз подчеркиваю, э, чтобы выполнить распоряжение министра внутренних дел. Я вам скажу, что у нас э, очень много мероприятий в связи с тем э, конфликтом, э, мягко говоря, который возник с этим подразделением очень много предусмотрено мероприятий. И каждый этап, который нам необходимо сейчас сделать, над каждым этапом плана выполнения этих мероприятий сейчас мы работаем. Задача у нас единственная, прежде всего, успокоить людей, успокоить общество. Ситуация Министерства внутренних дел контролируется. И те задачи, которые, конечно, цель, которая поставлена для того, чтобы мы переформатировали, распределили сейчас они все выполняются. Поэтому процесс очень сложный. Мы слышим людей. Оперативно-следственные мероприятия тоже, тоже проводятся. Совместно мы выполняем и делаем одно общее дело.